высоко. Нейротоксин освободит нас с тобой из оков. Ведь это мой способ быть с тобой. Нейротоксин твоей бутылки игристого. Это так низко, но мы не были высоко. Нейротоксин освободит нас с тобой из оков. Я заменил тебе социум, и наступая на горло, я перекрыл тебе воздух. Эта клетка открыта с обеих сторон, только мы никуда из нее не уйдем. Это камера пыток, наш будущий дом, ведь у нас все серьезно. Я в твоей голове будто червь-паразит, растекаюсь в венах, словно нейротоксин. Просто не выноси, это мой способ быть с тобой рядом. Я в твоей голове будто червь-паразит, растекаюсь в венах, словно нейротоксин. Просто не выноси, это мой способ быть с тобой рядом. Ты похожа на бит, который мне нужно убить. Мое сердце болит, но по дорожкам тебя надо расчленить. Но мой звук разойдется по тебе, результат запостят на стене. Собери сердца этих людей, но себя собрать будет сложней. За горизонтом плоской земли меня слушают 3 кита. Я кого-то из них прокачаю настолько, что землетрясение будет. И ты внезапно упадешь ко мне в мои руки и... Поверь, у нас все хорошо, под ногтями иголки забей, ну и что, а? Я под ребра тебе вкручу штопор, твое тело немеет от шока. Наложи пару швов на свои запястья, ты знаешь, бывало и хуже. Петелька на шее совсем разболталась, давай-ка потуже. Обними меня крепче, чтоб кости покрылись обилием трещины. Высосав соки друг друга от сильных увечий, с тобой в этой позе застынем навечно. Разобьем посуду, что стоит на столе, мы с тобой станцуем на бедном стекле. Обольемся бензином, потом подожжем, это все для того, чтобы было теплей. Я в твоей голове будто червь-паразит, растекаюсь в венах, словно нейротоксин. Просто не выноси, это мой способ быть с тобой рядом. Я в твоей голове будто червь-паразит, растекаюсь в венах, словно нейротоксин. Просто не выноси, это мой способ быть с тобой рядом. Это мой способ быть с тобой. Нейротоксин твоей бутылки игристого. Это так низко, но мы не были высоко. Нейротоксин освободит нас с тобой из оков. Ведь это мой способ быть с тобой. Нейротоксин твоей бутылки игристого. Это так низко, но мы не были высоко. Нейротоксин освободит нас с тобой из оков. Я заменил тебе социум, и наступая на горло, я перекрыл тебе воздух. Эта клетка открыта с обеих сторон, только мы никуда из нее не уйдем. Это камера пыток, наш будущий дом, ведь у нас все серьезно. Я в твоей голове будто червь-паразит, растекаюсь в венах, словно нейротоксин. Просто не выноси, это мой способ быть с тобой рядом. Я в твоей голове будто червь-паразит, растекаюсь в венах, словно нейротоксин. Просто не выноси, это мой способ быть с тобой рядом. Ты похожа на бит, который мне нужно убить. Мое сердце болит, но по дорожкам тебя надо расчленить. Но мой звук разойдется по тебе, результат запостят на стене. Собери сердца этих людей, но себя собрать будет сложней. За горизонтом плоской земли меня слушают 3 кита. Я кого-то из них прокачаю настолько, что землетрясение будет. И ты внезапно упадешь ко мне в мои руки и... Поверь, у нас все хорошо, под ногтями иголки забей, ну и что, а? Я под ребра тебе вкручу штопор, твое тело немеет от шока. Наложи пару швов на свои запястья, ты знаешь, бывало и хуже. Петелька на шее совсем разболталась, давай-ка потуже. Обними меня крепче, чтоб кости покрылись обилием трещины. Высосав соки друг друга от сильных увечий, с тобой в этой позе застынем навечно. Разобьем посуду, что стоит на столе, мы с тобой станцуем на бедном стекле. Обольемся бензином, потом подожжем, это все для того, чтобы было теплей. Я в твоей голове будто червь-паразит, растекаюсь в венах, словно нейротоксин. Просто не выноси, это мой способ быть с тобой рядом. Я в твоей голове будто
твоей бутылки игристого. Это так низко, но мы не были высоко. Нейротоксин освободит нас с тобой из оков. Ведь это мой способ быть с тобой. Нейротоксин твоей бутылки игристого. Это так низко, но мы не были высоко. Нейротоксин освободит нас с тобой из оков. Я заменил тебе социум, и наступая на горло, я перекрыл тебе воздух. Эта клетка открыта с обеих сторон, только мы никуда из нее не уйдем. Это камера пыток, наш будущий дом, ведь у нас все серьезно. Я в твоей голове будто червь-паразит, растекаюсь в венах, словно нейротоксин. Просто не выноси, это мой способ быть с тобой рядом. Я в твоей голове будто червь-паразит, растекаюсь в венах, словно нейротоксин. Просто не выноси, это мой способ быть с тобой рядом. Ты похожа на бит, который мне нужно убить. Мое сердце болит, но по дорожкам тебя надо расчленить. И мой звук разойдется по тебе, результат запостят на стене. Собери сердца этих людей, но себя собрать будет сложней. За горизонтом плоской земли меня слушают 3 кита. Я кого-то из них прокачаю настолько, что землетрясение будет. И ты внезапно упадешь ко мне в мои руки и... Поверь, у нас все хорошо, под ногтями иголки забей, ну и что, а? Я под ребра тебе вкручу штопор, твое тело не имеет от шока. Наложи пару швов на свои запястья, ты знаешь, бывало и хуже. Петелька на шее совсем разболталась, давай-ка потуже. Обними меня крепче, чтоб кости покрылись обилием трещины. Высосав соки друг друга от сильных увечий, с тобой в этой позе застынем навечно. Разобьем посуду, что стоит на столе, мы с тобой станцуем на бедном стекле. Обольемся бензином, потом подожжем, это все для того, чтобы было теплей. Я в твоей голове будто червь-паразит, растекаюсь в венах, словно нейротоксин. Просто не выноси, это мой способ быть с тобой рядом. Я в твоей голове будто червь-паразит, растекаюсь в венах, словно нейротоксин. Просто не выноси, это мой способ быть с тобой рядом. Это мой способ быть с тобой. Нейротоксин твоей бутылки игристого. Это так низко, но мы не были высоко. Нейротоксин освободит нас с тобой из оков. Ведь это мой способ быть с тобой. Нейротоксин твоей бутылки игристого. Это так низко, но мы не были высоко. Нейротоксин освободит нас с тобой из оков. Я заменил тебе социум, и наступая на горло, я перекрыл тебе воздух. Эта клетка открыта с обеих сторон, только мы никуда из нее не уйдем. Это камера пыток, наш будущий дом, ведь у нас все серьезно. Я в твоей голове будто червь-паразит, растекаюсь в венах, словно нейротоксин. Просто не выноси, это мой способ быть с тобой рядом. Я в твоей голове будто червь-паразит, растекаюсь в венах, словно нейротоксин. Просто не выноси, это мой способ быть с тобой рядом. Ты похожа на бит, который мне нужно убить. Мое сердце болит, но по дорожкам тебя надо расчленить. И мой звук разойдется по тебе, результат запостят на стене. Собери сердца этих людей, но себя собрать будет сложней. За горизонтом плоской земли меня слушают 3 кита. Я кого-то из них прокачаю настолько, что землетрясение будет. И ты внезапно упадешь ко мне в мои руки и... Поверь, у нас все хорошо, под ногтями иголки забей, ну и что, а? Я под ребра тебе вкручу штопор, твое тело не имеет от шока. Наложи пару швов на свои запястья, ты знаешь, бывало и хуже. Петелька на шее совсем разболталась, давай-ка потуже. Обними меня крепче, чтоб кости покрылись обилием трещины. Высосав соки друг друга от сильных увечий, с тобой в этой позе застынем навечно. Разобьем посуду, что стоит на столе, мы с тобой станцуем на бедном стекле. Обольемся бензином, потом подожжем, это все для того, чтобы было теплей. Я в твоей голове будто червь-паразит, растекаюсь в венах, словно нейротоксин. Просто не выноси, это мой способ
Это мой способ быть с тобой. Нейротоксин твоей бутылки игристого. Это так низко, но мы не были высоко. Нейротоксин освободит нас с тобой из оков. Ведь это мой способ быть с тобой. Нейротоксин твоей бутылки игристого. Это так низко, но мы не были высоко. Нейротоксин освободит нас с тобой из оков. Я заменил тебе социум. И наступая на горло, я перекрыл тебе воздух. Эта клетка открыта с обеих сторон, только мы никуда из нее не уйдем. Это камера пыток, наш будущий дом. Ведь у нас все серьезно. Я в твоей голове будто червь-паразит. Растекаюсь в венах, словно нейротоксин. Просто не выноси. Это мой способ быть с тобой рядом. Я в твоей голове будто червь-паразит. Растекаюсь в венах, словно нейротоксин. Просто не выноси. Это мой способ быть с тобой рядом. Ты похожа на бит, который мне нужно убить. Мое сердце болит, но по дорожкам тебя надо расчленить. И мой звук разойдется по тебе, результат запостят на стене. Собери сердца этих людей, но себя собрать будет сложней. За горизонтом плоской земли меня слушают 3 Китая. Я кого-то из них прокачаю настолько, что землетрясение будет. И ты внезапно упадешь ко мне в мои руки. И поверь, у нас все хорошо, под ногтями иголки забей, ну и что, а? Я под ребра тебе вкручу штопор. Твое тело немеет от шока. Наложи пару швов на свои запястья. Ты знаешь, бывало и хуже. Петелька на шее совсем разболталась. Давай-ка потуже. Обними меня крепче, чтоб кости покрылись обилием трещины. Высосав соки друг друга от сильных увечий. С тобой в этой позе застынем навечно. Разобьем посуду, что стоит на столе. Мы с тобой станцуем на бедном стекле. Обольемся бензином, потом подожжем. Это все для того, чтобы было теплей. Я в твоей голове будто червь-паразит. Растекаюсь в венах, словно нейротоксин. Просто не выноси. Это мой способ быть с тобой рядом. Я в твоей голове будто червь-паразит. Растекаюсь в венах, словно нейротоксин. Просто не выноси. Это мой способ быть с тобой рядом. это мой способ быть с тобой. Нейротоксин твоей бутылки игристого. Это так низко, но мы не были высоко. Нейротоксин освободит нас с тобой из оков. Ведь это мой способ быть с тобой. Нейротоксин твоей бутылки игристого. Это так низко, но мы не были высоко. Нейротоксин освободит нас с тобой из оков. Я заменил тебе социум. И наступая на горло, я перекрыл тебе воздух. Эта клетка открыта с обеих сторон, только мы никуда из нее не уйдем. Это камера пыток, наш будущий дом. Ведь у нас все серьезно. Я в твоей голове будто червь-паразит. Растекаюсь в венах, словно нейротоксин. Просто не выноси. Это мой способ быть с тобой рядом. Я в твоей голове будто червь-паразит. Растекаюсь в венах, словно нейротоксин. Просто не выноси. Это мой способ быть с тобой рядом. Ты похожа на бит, который мне нужно убить. Мое сердце болит, но по дорожкам тебя надо расчленить. И мой звук разойдется по тебе, результат запостят на стене. Собери сердца этих людей, но себя собрать будет сложней. За горизонтом плоской земли меня слушают 3 Китая. Я кого-то из них прокачаю настолько, что землетрясение будет. И ты внезапно упадешь ко мне в мои руки. И поверь, у нас все хорошо, под ногтями иголки забей, ну и что, а? Я под ребра тебе вкручу штопор. Твое тело немеет от шока. Наложи пару швов на свои запястья. Ты знаешь, бывало и хуже. Петелька на шее совсем разболталась. Давай-ка потуже. Обними меня крепче, чтоб кости покрылись обилием трещины. Высосав соки друг друга от сильных увечий. С тобой в этой позе застынем навечно. Разобьем посуду, что стоит на столе. Мы с тобой станцуем на бедном стекле. Обольемся бензином, потом подожжем. Это все для того, чтобы было теплей. Я в твоей голове будто червь-паразит. Растекаюсь в венах, словно нейротоксин.
с тобой рядом. Это мой способ быть с тобой. Нейротоксин, твои бутылки игристого. Это так низко, но мы не были высоко. Нейротоксин освободит нас с тобой из оков. Ведь это мой способ быть с тобой. Нейротоксин, твои бутылки игристого. Это так низко, но мы не были высоко. Нейротоксин освободит нас с тобой из оков. Я заменил тебе социум. И наступая на горло, я перекрыл тебе воздух. Эта клетка открыта с обеих сторон, только мы никуда из нее не уйдем. Это камера пыток, наш будущий дом. Ведь у нас все серьезно. Я в твоей голове будто червь-паразит. Растекаюсь в венах, словно нейротоксин. Просто не выноси. Это мой способ быть с тобой рядом. Я в твоей голове будто червь-паразит. Растекаюсь в венах, словно просто не выноси. Это мой способ быть с тобой рядом. Ты похожа на бит, который мне нужно убить. Мое сердце болит, но по дорожкам тебя надо расчленить. Но мой звук разойдется по тебе, результат запостят на стене. Собери сердца этих людей, но себя собрать будет сложней. За горизонтом плоской земли меня слушают три Китая. Я кого-то из них прокачаю настолько, что землетрясение будет. И ты внезапно упадешь ко мне в мои руки и... Поверь, у нас все хорошо, под ногтями иголки забей, ну и что, а? Я под ребра тебе вкручу штопор. Твое тело немеет от шока. Наложи пару швов на свои запястья. Ты знаешь, бывало и хуже. Петелька на шее совсем разболталась. Давай-ка потуже. Обними меня крепче, чтоб кости покрылись обилием трещины. Высосав соки друг друга от сильных увечий. С тобой в этой позе застынем навечно. Разобьем посуду, что стоит на столе. Мы с тобой станцуем на бедном стекле. Обольемся бензином, потом подожжем. Это все для того, чтобы было теплей. Я в твоей голове будто червь-паразит. Растекаюсь в венах, словно нейротоксин. Просто не выноси. Это мой способ быть с тобой рядом. Я в твоей голове будто червь-паразит. Растекаюсь в венах, словно нейротоксин. Просто не выноси. Это мой способ быть с тобой рядом. Это мой способ быть с тобой. Нейротоксин, твои бутылки игристого. Это так низко, но мы не были высоко. Нейротоксин освободит нас с тобой из оков. Ведь это мой способ быть с тобой. Нейротоксин, твои бутылки